Send me an angel. Send me an angel. Right now. Right now. Send me an angel. Send me an angel. Right now. Right now. Всем привет, дорогие друзья, с вами Олег Амешин, и сегодняшний мой видеообзор будет посвящен автобусу Волжанин 6270. С 2004 года в нашем городе эксплуатируются эти замечательные автобусы. Это первый трехосный автобус, который пришел в Санкт-Петербург. Выполнен автобус на шасси Scania 4-го поколения, установлен силовой агрегат 310 лошадиных сил и пятиступенчатая автоматическая коробка передач. Длина автобуса составляет 15 метров. Всего в Санкт-Петербург поступило две партии этих замечательных машин. Одна партия поступила в конце 2004 года, в начале 2005, а следующая партия пришла в 2007 году. За нами стоит машина 2004 года. Мы снимаем данный видеообзор на окраине Санкт-Петербурга, на кольце Малая Балканская. Поскольку данные машины одни из старейших в Санкт-Петербурге, они используются в основном на периферийных маршрутах, на окраинах города, а на центральных маршрутах автобусы появляются крайне редко.
наземным пассажирским транспортом, пассажир обязан, войдя в салон автобуса, немедленно оплатить проезд. Обращаем ваше внимание, что при работе автобуса без кондуктора вход пассажиров, приобретающих разовый билет, осуществляется через переднюю дверь. Билеты приобретайте у водителя. Проездные билеты прикладывайте к валидаторам на поручнях. Ну что ж, дорогие друзья, вот и завершился наш сегодняшний обзор на Волжанин 6270. Позади меня на маршрут уезжает эта замечательная машина. А с вами был Олег Амешин. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх. До новых встреч!